Всем привет! С вами снова Километры путешествий. И сегодня в этом 10-минутном ролике я хочу вам показать маленькую двухдневную прогулку по городу Якутску в мороз. Посмотрите, как мы одеваемся, как мы себя чувствуем на улице. Обувь мы носим унты. Традиционно унты – это обувь из меха оленя. Я, как вы видите, одеваю унты на тонкий капроновый носок. Мне очень даже комфортно. Цены на оленьи унты начинаются от 30 тысяч, поэтому в наше время появились конские и коровьи унты. Да, вот такую шапку обычную одеваю. Сейчас ее пока не буду одевать, потому что иначе я на работу приду. Непонятно какая. Шарфик такой вот. И вот моя теплая емотовая шуба с огромным капюшоном. Потом покажу, как я выгляжу в этом на улице. Сегодня я одела теплое платье, потому что сказали, что на работе прохладно. А так обычно под эту шубу я никогда не одеваю теплое платье, иначе если зайдешь куда-нибудь в помещение, в магазин, например, то выходишь оттуда как после бани. Ну вот. Поехали. Варежки. Варежки у меня китайские. Тоже с каким-то флисом или чем. Просто нормальные варежки у меня подрезали. Но мне в этих тоже хорошо. И сумка у меня утепленная. Ну, утепленная не потому, что утепленная, потому что просто с ней удобно после работы ходить в бассейн. Сейчас я выхожу на улицу. Закрываю дверь. Сколько на нашем градуснике? Так, ну сегодня не так уж и холодно. 46 получается. Минус 46. Вот время сейчас 7:30 утра. Вот сейчас еще дам послушать, как провода гудят, трещат. В такой мороз всегда трещат провода. Слышно? Пар от меня идет. Ну, сейчас я еще кое-что покажу для тех, кто не в курсе, что мы делаем с машинами на зиму. Вот на машину клеятся двойные стекла. Лобовое пока. Изолентами, скотчами всякими приклеиваются. Это для того, чтобы не замерзало. Ну все, поехали. Сегодня это выглядит вот так. Кранов не видно. А 15 ноября это выглядело вот так. Это стройка Алан Холленд. В автобусах очень сложно стоять, потому что люди все одетые, одежда большая, объемная. Иногда в автобусах бывают свободные места.
сильный туман. Улица Богатырева. И вот такая красота на улице, когда минус 33 градуса. Вот тебе и пожалуйста. Разница там каких-то 10-15 градусов. Рука не мерзнет. Ну, замерзнет, конечно, но просто не так быстро, как 46. Приятно по улице идти. Все видно. Дышать легко. Ну, вот так вот. Ну, вот, собственно, что я хотела показать. Я лицо вообще не закрываю. Мне вот этот капюшон закрывает с двух сторон. И поэтому мне совсем лицу не холодно. И вот всего лишь 10 минут моего похода по улице. Блин, рука отмерзает, когда камеру держишь. Все, захожу в тепло. И вот надо же, насколько грязный снег, я хочу показать. О, ужас. Это у нас такая пылюка в городе, что ли? Или от газов, от автомобильных. Что та сторона площади Ленина на реконструкции сделали вот такие красивые инсталляции в этом году на этой стороне. И туман такой. Но вообще на самом деле, говорят, потеплело. Теплее стало, чем утром было. Сейчас посмотрю, сколько градусов, и подпишу. Можно пофотографироваться с ребятишками, а елки в этом году нет. Дедушка Ленин за забором. Так. Не видно ничего. Он, может быть, еще не видел. Люди приезжают на работу и одевают свои машинки вот в такие гаражи Наташи. И они у них даже ночуют под такими гаражами. А эти, видимо, ненадолго приехали. Поэтому без Наташек стоят. Но рука коченеет конкретно. Несколько секунд поснимала, и все. Вот они, Наташи. Подписывают. Пишут свои номера машин. Потому что очень часто эти Наташи исчезают бесследно. Видимо, те, кто не может себе позволить, просто их воруют. И все. Потом люди их сворачивают, складывают на багажник или в машину кладут и катают. Это бывший дом торговли, если кому-то интересно. Кто-то здесь жил когда-то, уехал. Теперь это называется вот так, Якутск Плаза. Вот в таких домах продолжают жить люди. То есть, если здесь вот горело, там, видимо, не живут. А здесь продолжают жить. Также стоят бараки. Это улица Клары Цеткин. Многоэтажки рядом. Вот такой он
Якутск. Еще в Якутске дома стоят на сваях. Все закрыто, конечно, но первый этаж вон он где. В отличие от южных городов. И крылечко вот так высоко. Мясо на улице продают. 960. Тогда 2 куска, пожалуйста, дайте. Мяса много-много. Сказали, молодая кобылица. У нас такое разное. Сыр, рис, красный. Вот так на балконах мы храним продукты. Ну вот, в общем-то, и все, что я вам хотела показать. Если вам было интересно, подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии, спрашивайте. Расскажу и покажу вам еще что-нибудь. До новых встреч. Спасибо за просмотры.